Воно болит немає, бо в мене юховині пора нічого не допомагало. Это посылка от. Чого ти дергаєш? А ж от дюра, що ти ся ти хочеш? Я принесу так. Мені прислуга не надо. Начинається ніч, то бідать, ну звезду дай нахуй Як не нужно. А вдруг именно твоя нужна звезда? як це не нужно, а? Не до сыне? Друга надо. А если ты именно? Это посылка вот от. Помнишь мы рыбу пробовали вот эти вот. Там разные, это <связывая> <вместо> вот <связывая> люди из Бердянска, что переехали да, да, да. от войны. Не Запорожья свой бизнес очень хорошо делают небольшими порциями коптят. Тут разная рыбка. Икра, по-моему, сейчас все приходит закрытое. Ссылочки, ребята, оставлю под видео. Что наши? Какой сахар наш? Да, сахар сахар какой? 14. 14? Чи больше? Нет, не, не, 15, нет, не, ну, читала, не, что? Мне самая больше там понравилась колбаса. А с ногой торты там жерла и все подряд, да? Смотрите, как хорошо упаковано в фольге. Вчера вот вечером отправились, сегодня... Ой, какая красота. Смотрите, это... Давай, чтобы резать, да. Открывай икру. Ух ты. Смотрите, такой рулетик, такой... О, это королевские хвостики, они а готовы уже есть. к употреблению. Обалденные. Спасибо вам большое. Они делают небольшими порциями. Сейчас я, кстати, прочитаю, что там за рыбка она мне написала. Рулет из трех видов рыб: там тунец, угу. лосось и маслина. Это вот оно получается. Хорошо. Тунец, лосось и маслина. Вот рулетики из Масленно. трех рыбок. Угу. Вот. Потом, значит, мозаика – это четыре вида рыбы: тунец, лосось, палтус и марлин. Вот это вот. Очень да. Хороший. Рулетики. У меня они все равно все распадаются, но не важно. Я их и так так бы ел. Так, Надя, ну раскрывай сейчас, сейчас, я приду, чтобы мусор... Это хвосты королевской креветки. В собственном соку готовые к употреблению. Вот. Хвосты королевской креветки. Боже, это приснятельно. Это кальмар в масле со специями. Готовый. Хорошо, реально. Бумагу надо ехать забирать. Ведь на пирожки. Ой, а, ты мне напомни, Надя, чтобы я тебе привез эту сумку. То что значит, так, шоу шоу мне не я не знаю, что. И вот это, э, значит, бекон или как? Это Мерлин. Мерлин, балык Мерлина и икра киты. Вот это значит китовая икра. Все с кита? С какого кита? китовая икра. Рыба кита, кита, а, рыба. Никит. с кита. Та ты писакули съела икру. Ты так и можешь, тебе так можно, спасибо вам огромное. Морепродукты вообще, не хорошо. Ну, а что тебе погано? не повышен, Конечно. Вы знаете, что вас помешает, вы же сами знаете. Вот рыба, морепродукты, деликатесы, работаем для вас. Заказ Директ делать. Вот, вот их страничка, была страница, говорит, там им та, которая осталась говорит, да. пароль поменяла и все. Вот у них тут все что показано, вот это вот. Какая красота! Сочи, <клышу> вот. Еще у них будут такие щупальца, щупальца кальмар, э, крабов. Вот их, вот их, Здоровые их. такие, которые можно сразу кипяток и Василина, есть. Вот такие вот ребята. Вот скоро я будут покажу. вот такие. Огромне таке. Бури їх, пробуй. Я можу і їсти, я мені одбаку, а ви тільки поїли, ви п'ять їсте. Та що я кучу їм, я кусинчик маленький взяла? Бури попробуй. Їсти. Мені, мені я ваїла. ваїлася. От. А це попробувати. А чого ви садитеся? Ви не сердіться. Ви не сердиться. Чого ви садитесь? Сонок, Что скандал? Это? вот это прям целое надо есть? Ну, так и а их лупится. Не, оно все равно ну, падает. А мы это вообще собораж. Mm -hmm. На пирожки. Прикладывать mm -hmm. хорошую бумагу. Так, ну, а зачем мы будем микро открывать? Ну, попробуй. Ну, а, вкусно. Вкусно, да. У mm тебя -hmm. вот тут брал в Днепре такое соленое. Кто-кто? Да -кто? в Днепре брал, тут в магазине. А вот такое брал? Mm -hmm. А Солянью тебе в рот не возьмешь. Все хорошее дома делают. Вот это что Вот это тут щупальца? Не, щупальца в нема. Они не получили. А, это кафе-то. Угу. Это Крылья. хвостики. Крылья. Так, вот это можно открыть тоже. Уже открывать? Ну да, попробуем, а Так уже я вилочку принес. Так. Очень вкусно. Видите, оно все даже застывшее. Вчера мне отправили вечером. Mm -hmm. И сегодня утром, в 7 утра, оно уже, видите, оно еще со льдом. Вот лед. Шейный mm рост. -hmm. Mm -hmm. Ну Шей и, не да, видно, как быстро они... них да, заморозка. Они замор... А что вы всем возьмите? что вы? что? А. Mm -hmm. а ты что? Набери рукой тогда на mm -hmm. это. Кажи mm -hmm. ледный ростал. Учера отправляет. Mm -hmm. mm -hmm. Вкусно. Mm -hmm. Вот это класс классно, ага. да? А, бери все. Готово, ешь. Так что вот это. Надо вот это попробовать. Будешь открывать сам? Угу. Так, я уже Это закрываю? можно закрыть, да. Я закрываю сюда. Угу. угу. Тоже такое подстывшее. Ух, да, ты. Ух ты. Это то, что тебе понравилось, помнишь, в тот раз? Угу. Ну, вкусно. Mm -hmm. mm -hmm. Вот это так выглядит, немножечко солоноваться а это хорошее, да? А мне нет. Не соленое. Вкусно. <связано> mm -hmm. Все. Mm -hmm. Попробуй это. Как тебе вчера голубцы? Нормально, Хорошие. Ну, люди думают, что, знаешь, бери еще на Что люди думают? Ну, что я придумаю, что что-то. Не, а что ты придумаешь? Ну что, когда говорю, вот у меня вкус вкусная. Ну так ну, вони же не делают того, что они же кажут, они же не делают, ну вкусно же тебе все. Все вкусно. Там стигана готового страшне. Я трошки, шок шо пробую. Я ела клубничку там тобто хорошо. Ела то Синю Я в дом. Хорош. Спасибо, огромное вкусно. Спасибо, все очень вкусно, очень. Да, очень вкусно. Ну, может, то этот рулетик. Вот этот марлин. Что-что? Марлин уже попробуем. Вот этот? Да, да, да. Ну, этот и да, все попробуем. Ну так, а как тебе, голубцы, скажи свое мнение. Во-первых, переваренный рис. Во-вторых, чув... э, вкуса мяса не было. По специям. Нормальные голубцы. Нормальные. Ну, у тебя добрище. Ну, зачем ты врешь? Вот ну, ты ты добре. вчера ела, я тебя спросил, ты аж... Потому что ты пишешь. Написал бы просто спросил, но сказал. Правильно, нет. А так пишет. Не, нормально. это человек, Та человек. Любая. Шитейте, я Та я люблю. Ты сказал. Не ешь, а пробовать. Кто хочет, а... а тебе я... Коля торта принес? Нет. Не приносил то, что Артем привозил. Синий А, это другой, другой. керс. Нет. Вкусный, толстый, очень. А ты беляш пробовал вчора? На я беляш и уже не ел, Потому что потом тяжело от них избавляться. А, а ты ела? ела? Че, я не, не ела. Не, я не ел. Там что-то вытянешь, какая-то кастрюля еще стоит. Одна капуста, а другая. супом. Ага, она варила и не ела. Кого? То вы суп варили, это не мой суп. Який мой суп? Вы суп какой-то варили, ага, за Что еще есть там? Ну да, там трошечки. Если нема а куда, ну, вытяну, да, ну. вытянет то есть. Ну, видишь, суп. Ну, давай, такой вот сейчас. А ну. О, вот. Все, вот сейчас. За, они у меня все равно распадаются, эти рулеты. Вот вот. у меня ценность не то, что знаешь, чтобы вот оно вкусно. целое, а бы вкусно было. Так, ну что, я же он там рулеты сейчас такая продают, 5-7 слоев. Сверху мидии какие-то при прилиплены. А ну, это да, много. Ну, ну бери, вот, бери. Это да, много. Ну, так сделать, да. Вот такой, вот. да? Даже... Угу. Ну конечно. Вот чего я хочешь. Вот она, да? У угу. Все хорошая. Вот чего я Масленно. хочу. Вкусно, скажу, машина. Хорошо. Не очень мало, косяк вкусно. И она такая, как нежно копченая. Угу. Она говорила, мы. Мы соло хорошая. Мы это маленькими партиями делаем. Mm. а мы сами рублят, uh -huh. ты представляешь? Mm. Mm. лучше, чем в магазине. Да. Ой, вкусно. Вкусно. все вообще вкусно. Как мя, как сало, не знаю. А нежная какая, ребята. Усатус. Классно. Ну, все беречь. Yeah. Я не хочу. Цена кабергуса. Не? Принедайте. Як ты не хочешь? Ну, хорошая, богатая, ледная сесы. Mm. Открывайте. Mm -hmm. Очень вкусная. Правда, вообще обалденно. Вот сейчас научились делать, да, люди, вот эти все? Да, уже раньше не было. Это... Смотрите, какая классная. Димона там выскакивает. Там тоже mm -hmm. mm -hmm. Ну Это в Запорожье, ребят, у них Ой. доставка курьеров даже по Запорожью. И новые путь по всей Украине. Это мерлин. Или маргин? Налим рыба, да? такая. Да не налим, мерлин. Налим. <как> ммм. Балык. Обалдень, да. А, а слегка копченые. У них нет такого, что перекопченые. Mm -hmm. Очень классные, ребятки. Вкусно-вкусно. Он вкусно. mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. уже от камеры отворачивает и сказать, чавкая-чавкая. Ты? Hey. Ага. Ну, что ты там чавкаешь? Прямо что хочешь. А вон я глотаю, не жуют. Так, что икру давай то попробуем. Открывать-то Конечно, нашу. Сейчас потом тут пропадет. А я... А я открыть? Понятно. Я кусаю вот так Наташа наша... Я не знаю, это так... Я не знаю, это, я... это какая-то херня. Нет. Вот так, так, да? Нет, я, я, пр я просто открываю. Я... Дай сюда. Да. Давай я пойду туда, вот аккуратненько. Закрыто прям. Прям закрыто на Вкусно все. Походче, так, а так лосос, и вкусно, не солонюче. Одно что-то сухише мне не попалось. Трошки суховато. Такая то рыба. Так, лосось и лосось, но да кусик. Что на кровати сделали? Кусик, ну скажу, о. а мне не дали. А он не до рыбы, не до чего. Он не будет, не рыбу ему дают кусочек а, рыбы. Я дала ему. Вот он не ест ничего, он такой в этом смысле противный. Mm -hmm. Вот эта рыба нежная, смотрите. Дайте ему маленький, маленький кусочек, он не съест. Смотрите, чудо. Видишь, чтобы кот не ел рыбу. А такий, а такий, как

Ага, так туго сидит <говорит> прям. А ну соле душ. Сейчас я попробую. <говорит> Хороший. хорош вкусно. Угу. Сейчас не да, тебя я... Возьми вилочки Надь. Классное на масло. Ну, на солоне, чем рыба. Вольная, да. Ну, как и крашекарная. Yeah. Ну, я на хлебчик, на масочку. Mm. Mm. Хорошая, да? Mm -hmm. Спасибо огромное вам, ребята, да еще вкусный, раз. Спасибо, спасибо. На ссылочке оставлю. Mm -hmm. Оно так э, трескается. Целое. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Будут крабы вот такие у них. Все надо найти чтобы чем-то еще что Покласти. Я же там не могу его уже делать. У них там варится пять минут эти крабы, закидываются в воду со специями, они уже как бы подваренные. У них там все, и тогда и печень трески они высылали и тунец в собственном соку, и там еще что-то. То есть ассортимент большой, ребятки. Ну что же, попаковать У камеру, куда его? Пакетики. Может, что-то домой возьми какую-нибудь рыбу. Ничего. Пока покладу камеру. Хочешь, то той кальмар забираю той Но кальмар забери. Его, как... Тебе он понравился. Чего? Так, понесла, я... Ну, розберетесь, короче. Да, Добрый, Что надо, захочем а мам, хай возьми. Сонячно так. Хороший, Хороший да. да как раз, два и приходим. там, там, там да, Алла, да. Алла питала мам деньги, Алла. Алла с Канады питала деньги, досы ты, не досы. Можно и дать 2000 долларов, чи нельзя? Али с Канады. А -а -а, вот уж он, Надя, питала. Нет. Нет. Ты не ей должен, чешу. Нет, не должен. Не должен. А что ты должен давать? Нет, не должен. Она, сейчас... так все ну <свят> да, был день рождения было позавчера. Доллары дарить. Ну, говорю, я могу в гривнях послать. Може в гривнях послать? А чё нет? А чё да? А чё да? Родочка какая-то. Ты придержи деньги, я тебе пишу, что тут зрители нормальные. Ты не знаешь завтрашнего дня. Скорее раскидай. Не бросай телефон с рук. Болячки за болячками. А им дай, дай. Я бы показала. Почула, я бы. Алла Алла Я почула? показала. Алла почула. Почула, все. До показала. Я бы у Я бы показала. Я бы показала. Я бы показала. Я А то Я бы на такого бы показала. Я бы показала. сторон. бы показала. Я бы показала. Я бы Артем привез. Да. Mm -hmm. Кажу, на кого же нас бросил Савел? Коля каже, не знаю, но все мы брошенки с Васильевной. Мы брошенки, нас бросили и Сегодня какое число? 25. 25 18.00 Ты бабушке цветы не купляла у Савелка, нет? Нет. Я так, что не хочешь что заявить тупик. На, где купили Не хочешь? Курочки не хочешь? Помидорчика не хочешь? Не хочу. Не ты что, света с игрень в тебе вселилась? Та сто раз питаю, что хочешь, ну, то это, то это. Я такая сама. Я очень беспокойный человек. Угу. Да. Ешь ты сам. Ты не хочешь беляша? Ні. А что? Давай розігрієш. Ну, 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 а чого? Я бы з удовольствием. А? Я б тоже, я не, не хочу. Ну якщо б ти один і сі їла, стільки ти та... було. Василіна, один з'їсти, тоді починати їсти. Ні. Ти так думаєш. Я так думаю. Та, ну. Ти не обхожуся. ти не почнеш. Не почну. Я обходжуся без цього, я обійдусь. Бога. Я ось я знаю, що я, я вчора торт їла, голубець з'їла. Я додому приїду, буду сидіти водичка з лимоном. Посижу. и будет нормально. Это так у кого знаете семья то туда есть надо варить и ай миё а я, я сама масиком масик на своем укорме корми. Кушня ну делает вообще вкусно, вкусно. вкусно. пахнет так хорошо руки пахнуть. Вкусно. вкусно. Ну, все. Спасибо им. На ссылочке оставлю, ребятки. Вкусно.